Пришло время поделиться некоторыми переживаниями, которые я пережила с Богом. И в этих переживаниях я переживала Бога, который сейчас стучится в наши сердца и хочет, чтобы мы его впустили, хочет, чтобы мы начали жить с ним в гармонии, начали жить в гармонии со своими ближними. Но редко кто открывает двери для Бога, потому что все заняты какими-то земными делами, и небесное, вечное человечество практически не интересует. И даже христиане, они заняты служением. Они заняты мыслями, как служить Богу, как сделать Его волю. Но самое большое служение, самое большое желание Бога – это быть рядом с нами, чтобы мы просто могли с Ним прогуляться, могли с Ним провести время. И однажды Иисус показал мне ночное небо. Мы гуляли с Ним возле моря, и это было ночное небо, и луна светила. И Он говорил мне, что все это Он создал из любви ко мне и к нам всем. И Он хочет, чтобы мы это увидели, и хочет, чтобы мы это приняли как подарок наше сердце. Если мы посмотрим на творение, на окружение, то во всем мы увидим огромную любовь Бога к нам. И светящаяся луна и светящиеся звезды, это было настолько все красиво, что меня переполняла просто любовь. И Иисус говорил мне, что все это Ему ничего не надо, если я на это не смотрю, если я этого не вижу, если я этим не восхищаюсь. И точно так же, как мы, родители, часто делаем что-то для своих детей, для того, чтобы обрадовать их, для того, чтобы они могли посмотреть и сказать: здорово, мне это так нравится. И это наполняет нас такой любовью, если наш ребенок радуется чему-то, если мы ему доставили какую-то радость. Так насколько больше наш Бог. Он хочет, чтобы мы ему радовались, чтобы мы смотрели на то, что нас окружает, и восхищались нашим Богом. И вы знаете, Бог настолько долго стучит в сердца человечества, и в сердца даже своих детей, в сердца христиан. Но Он не находит ответа. Он не находит людей, которые оставят привычное и которые смогут пойти просто с Ним, пойти с Ним, куда Он нас зовет. И наступает такой момент, когда просто Бог уберет свою руку. И человечество просто будет стонать. И человечество будет настолько в боли, в страхе. И она поймет, что все, что было до этого у него, это не потому, что мы заслужили, или мы хорошо трудились, или еще что-то мы хорошо делали, а потому что Бог был с нами. Но Бог во всем этом, где у нас будет чувство оставленности, как будто Бог нас оставил, Он будет рядом с нами. Он нас никогда не оставит. Но Он нам дает пережить это чувство, когда Бога нет рядом, и когда Он свою руку убрал. И придет время, человечество больше не будет строить на политических системах, на страховках,
на всем вот этом, на что мы сейчас часто полагаемся в своей жизни. Оно будет строить на доверии к Богу и откроет дверь для любви Бога. Но как жаль, что нам нужно пройти через столько боли, через столько трудностей, чтобы понять, что нам нужен